Хороший вопрос про бессонницу вы задали. Давайте коснемся его, потому что это очень важно и очень часто встречается у нас сегодня. Ритм жизни нарушен, режимы дня все нарушены, которые можно было нарушить, и которые нельзя было нарушить, тоже нарушены. В результате мы получаем, в общем-то, бессонницу. Что такое бессонница? Бессонница не является психосоматическим заболеванием. Это вообще не заболевание, это симптом. В частности, здесь мы с вами не будем говорить как о заболевании, потому что есть такое заболевание бессонница, но если вы заболели им, и если вы говорите о них, то это уже только медикаментозное лечение, это очень серьезно, потому что вы знаете, да, люди не живут больше 10 дней, они не могут не спать, они просто сходят с ума, у них начинаются галлюцинации, в общем-то на 11-12 день по-разному люди умирают. Поэтому мы не будем говорить о бессоннице как об очень страшном заболевании. Мы сегодня поговорим о бессоннице, которую часто называют бессонницей, но которая является на самом деле нарушением сна. Что это такое? Это бессонница, это когда я спать безумно хочу, я сно хвалюсь, а я не могу заснуть. Вот это страшно, когда у меня есть усталость в теле, когда мне очень плохо, когда я хочу спать, я ложусь спать, а я заснуть не могу. Это не тема нашего разговора, это к докторам. Это уже серьезные физиологические функциональные нарушения. Сегодня мы с вами будем говорить о нарушении сна, которое, в общем-то, именуется так. Что это такое? Это когда я не хочу спать, а когда я просто заснуть не могу. То есть я ложусь спать, а у меня разные мысли, которые ко мне лезут в голову, не дают мне покоя. Я переключаюсь, я начинаю считать барашков, потом я начинаю свинок считать, потом я начинаю слушать, что делают мои соседи, я начинаю вспоминать все, что мне может вообще прийти в эту голову, я начинаю вспоминать и я начинаю об этом думать. Так вот, мы не можем заснуть не потому, что мы хотим спать, а мы не можем заснуть как раз потому, что мы переключаем наше внимание, и мы не можем остановить наш мозг. Он работает. Мы заставляем, мы ему подкидываем дров, переключая свое внимание то на одни объекты, то на другие, то на третьи. Что по сути нужно сделать? Вы заснете в ту же секунду, как только вы завершите какое-то действие. То есть про что я думаю перед сном? Я думаю всегда только про то, что я не доделала. То, что я не завершила какую-то работу, не завершила какую-то книгу, не досказала ему гаду, да? Или я не высказала своему руководителю, или я не сделала, а он узнает. То есть чем больше и чаще вы будете заканчивать все процессы, которые вы должны закончить, тем вы со спокойной совестью спокойно можете засыпать. Давайте поговорим с вами еще об одной вещи. Как переключать эти вещи? Да. Если об одном и том же, вот думаешь об одном и том же, об одном и том же, об одном и том же, но при этом ты думаешь, что это мечты, например, ты мечтаешь, Да. ты представляешь одни и те же места, когда детям было хорошо, и ты под это все очень аккуратненько и засыпаешь. Угу. Но вы сейчас со своим мозгом и со своим сознанием делаете все то же, что вы делаете ночью. На самом деле вы сейчас не совсем неправду говорите, потому что вы не просто мечтаете и погружаетесь в процессы иллюзии, а вы создали себе какую-то вещь и плавно переходите в сон. А когда вы мечтаете, вы не мечтаете, а вы переделываете то, что вы не сделали тогда. Если бы вы просто мечтали, вы бы заснули, а вы тогда что-то не закончили, я ей не досказал, я в процессе что-то не сделал, а как она отреагирует? То есть, смотрите, опять действие не завершено. Какой самый простой способ уснуть? Это подвести итог тому, что вы сделали. Да, я ей не досказал. Завтра я проснусь, я ставлю перед собой задачу, завтра я проснусь и на свежую голову я приму решение, что я буду делать. Да, я на сегодняшний день сделал все, что я мог, и большего я сделать не могу. Простите себя и отпустите. То есть разрешите себе не продолжать вариации развития событий, которые опять вас еще больше возбудят, потому что вы ничего не заканчиваете. И так вы встретите рассвет. А поскольку вы его встретите и возненавидите ту ночь, которую вы провели, на следующий день вы начнете делать то же самое. По сути, как можно с нарушениями сна
в общем-то, справиться. Первое – это соблюдение режима дня. То есть, в общем-то, вымотаете себя слегка. Но, например, если вы ложитесь спать в 12 часов ночи, то встаете вы все равно в 6 часов утра. И в течение дня вы просто не ложитесь спать больше. То есть в этот день вы просто не ложитесь. Вы ложитесь только вечером, как положено, в 9 часов. Я опять полночи лежу, но в 6 часов я все равно. То есть я вырабатываю алгоритм. Это первое. Во второе, создайте себе режим дня и планы на день, которые вы должны выполнить. То есть, по сути, что вы должны? Вы должны спланировать день, и вы должны понять, что вы добросовестно выполнили все то, что вы делали в течение дня. То есть все, что я планировал, я сделал, а если я перенес, то для этого существуют причины, и они будут дальше. То есть я должен сам собой подводить итоги, а не играть, не петь песню общеизвестную. У папа была собака, он ее убил, она съела кусок мяса, вернее, любила, он ее убил и покопал и так далее, по 25-му кругу заходим. То есть, по сути, чем вы больше и лучше структурируете ваше время, чем больше вы установите себе правил и планов на сегодняшний день и будете их достигать, тем вы легче будете засыпать и просыпаться. Хороший сон – это сон человека с чистой совестью. Но моя совесть, она не чья-то. Это то, что не устраивает никого-то. Это то, что не устраивает меня. Да, по разным причинам. Возможно, я боюсь начальника. И моя совесть меня будет как раз потому, чтобы в лоб не получить. Да? Поэтому то, что относительно начальника, я делаю максимально из того, что могу. Если я не могу что-то делать сам, то я прошу мне помочь или каким-то образом выстраиваю это. Но действия до моего сна должны быть все завершены и закрыты. Хотя бы на том этапе я должен подвести итог дня и спокойно, помните, как наши бабушки и дедушки говорили, помолясь и благословясь, ложимся спать. Утро вечера мудренее. Все, на сегодня все вопросы закрыты. Поэтому нарушение сна, как правило, вопрос тревожных людей. То есть чем больше я тревожусь, чем больше я не дружу сам с собой, тем, в общем-то, я тогда больше не могу заснуть. Угу. Вопрос такой. Бывает так, что приходишь и реально чувствуешь усталость, но время еще такое, где-то 8, может даже раньше, и хочется спать на самом деле, но ты понимаешь, что время вроде как еще детское, и думаешь, ну сейчас посмотрю там телевизор или в интернете покопаюсь, вот, и вот ты сидишь час, два, и уже смотришь 10, но вот этот период сна, он как прошел, и уже спать не хочется. И все. И вот отсюда начинается вот этот период вот этой бессонницы, которая заканчивается, ну в моем случае это в час, там, 2 ночи может быть. Вот, то есть, может быть, может быть, себе стоит разрешить лечь в 7-8 часов, но тогда я рискую проснуться, там, не знаю, в 3-4, и чем себе занять тогда? Я об этом думаю. Во-первых, не переключайте внимание, начинайте все, что я вам сказала до этого, работает и в этом случае, который вы описываете. Во-первых, не нужно ходить в интернет. Как минимум за 2 часа прекратите, пожалуйста, любые социальные сети, любые, даже чтение книг с гаджетов я бы вам не рекомендовала, потому что это нагрузка на глаза, нагрузка на все остальное. У нашего организма это еще и тело. Его нужно уважать, и к нему нужно очень бережно относиться. Поэтому как минимум за 2 часа, пожалуйста, прекратите. Все, что вы можете сделать, вы можете взять книгу и почитать. И если вы возьмете и начнете читать книгу, то только читайте, пожалуйста, спокойные книги. Понятно, если вы начнете читать, кстати, даже если вы начнете читать классический детектив, ничего страшного не произойдет, потому что вы отложите книгу, через какое-то время вы захотите спать, вы успокоитесь. Безусловно, перед сном, зная свои особенности, вообще возьмите для себя за правило заняться какой-то спокойной деятельностью. Как, на ваш взгляд, что может быть самое спокойное перед сном? Ну, вижу, мальчики захихикали. Да, вы можете устать и таким образом. То есть секс может быть тоже неплохой нагрузкой перед сном. Вы завершили все действия и легли спать с хорошо выполненным планом на сегодня, даже перед выполненным. Но существуют и другие способы расслабиться и успокоиться. Например, 2-часовая или часовая прогулка перед сном. Пройдите, просто дышать воздухом. То есть, когда вы шли, вы спокойно отдохнули, вы все успокоились, вы все взвесили, вы физически прокачали, у вас хорошо кровь пошла, хорошо кислородом обогатился мозг. И когда вы с прохладной или со свежего воздуха, хоть летом, хоть зимой, вы приходите в теплое помещение и ложитесь в хорошо проветренную комнату,
под хорошее тепленькое одеялко и подушечку вы очень хорошо и очень быстро заснете. Смотрите, очень хорошо. Вы сейчас задали вопрос про то, что, в общем-то, все так поступают. Почему я должен ложиться вовремя? Все так поступают, и, в общем-то, все так живут, но при этом не у всех нарушение сна, и не все от этого страдают. Кто-то принимает алкоголь там перед сном, кто-то где-то не гуляет, а там до 3-4 ложатся спать, и потом, в конце концов, в выходные отсыпается там или еще что-то. На самом деле, давайте как бы не будем обобщать, потому что когда есть такая одна из техник манипуляции, это когда вы обобщаете, это вы обесцениваете все то, что было, в общем-то, внутри находится, да, по сути находится. Так вот, дело в том, что когда вы говорите «так делают все», ну, во-первых, так делают не все. Так делают люди, которые сначала страдать начинают неврозами, обязательно, а потом у них приходят это и психотические, и в другие не очень хорошие физические состояния. Дело в том, что наш организм очень серьезно изнашивается. И сон человеку нужен для того, чтобы он в это время восстановил работу внутренних органов в том числе. Наш мозг – это мощный биокомпьютер. И во время бодрствования он перерабатывает ту информацию, которую он получает вот сейчас. Я вас вижу, слышу, я разговариваю, я анализирую, я вспоминаю, я отслеживаю освещение, которое здесь есть, я слежу за тем, что я говорю, я миллионами процессов занимаюсь, а мой мозг вообще еще больше процессов, больше процессов количественно включен. Но когда я засыпаю, то вот это все уходит на второй план. Там идет какое-то кино, бессознательное работает, оно доперерабатывает ту информацию, и вам снятся сладкие сны. Но они вам снятся сладкими только тогда, когда вы не находитесь в состоянии тревоги. Когда же вы находитесь в состоянии тревоги, вы и здесь не можете выспаться, потому что ваш мозг продолжает дорабатывать ту тревожную информацию, которая в течение дня была. И плюс к этому, я не вовремя ляг спать, существует определенная периодичность и полезность времени, да, по определенному положению нашей там, планеты к Луне, Луны к Солнцу и так далее, это все на нас влияет, так же, как на приливы и на отливы, даже положение Луны, и в первую очередь положение Луны. И когда вы в то время, когда идет активная работа всей Вселенной и планеты, и организм вас рассчитан на то, что вы будете отдыхать, вы в это время работаете, вы изнашиваете, вы вырабатываете тот ресурс, который вообще вашему организму вообще отпущен. Не может без перерыва работать организм. Вот это очень важно и полезно запомнить. Вы можете неуважительно относиться к своему телу. Вы можете неуважительно относиться к своим чувствам. Вы можете ни к чему уважительно, но вы, находясь в этом теле, вы возьмите, пожалуйста, и почитайте, посмотрите наши записи, где мы говорим о психосоматических расстройствах. Вам еще чуть-чуть понятнее станет в нашем проекте «Экопсихология». Там уделяется всему, хотите, комментируйте, там спрашивайте, мы с удовольствием с вами пообщаемся. Но помните, есть очень простая вещь, как аукнется, так и откликнется. Как вы относитесь к телу, так тело будет относиться к вам. И для меня очень важный вопрос, для меня важно, что сейчас он здесь у нас прозвучал, о том, что алкоголь, когда перед сном принимают, то очень хорошо потом засыпают. Действительно это так, но это анестезия, вернее не действительно это так, а так чаще всего бывает в начале, пока не придет процесс выхолащивания. То есть если у вас нет алкогольной зависимости, то вам там достаточно. А если у вас алкогольная зависимость есть, то вам уже 20, 10, 15 и 200 грамм может быть мало. Да? И это уже не совсем сон здоровый, это сон в забытии. Потому что в это время вы добавляете, что питает ваш организм? Кровь. Да? Как мозг работает? А поступают питательные вещества, кислород и так далее. И когда вы долили в этот химический состав, ввели туда спирт, да, то у вас химический состав и то, что омывает ваш мозг, и работает совершенно по-другому. То есть вымываются нейроны, потом вы с утра писаете и дышите не очень хорошо, потому что вот эти гнилостные процессы все в организме. Вы истощаете организм, ваши печень и почки получают дополнительные нагрузки и много-много другое. Я не буду говорить о вреде алкоголя перед сном. Проанализируйте, посмотрите, проведите параллели, и все станет очевидным. Я вам могу сказать о вреде непроветренной комнаты перед сном. Что, казалось бы, какая ерунда.
а нечем дышать организму. Две вещи, без которых человек умирает моментально. Это вода и воздух. Без сна вы чуть-чуть дольше проживете, не вопрос. Еще вопрос не что вы проживете, а еще как качество вашей жизни будет. Поэтому ко сну нужно относиться бережно, и к своему телу нужно относиться бережно. И бессонница, то, что вы называете бессонницей, нарушение сна, это первые симптомы того, что вы живете неправильно. Можете продолжать так дальше. Сначала только сон нарушился, потом будут более серьезные, пока не обратите внимания. Тело наше гораздо беспощаднее к нам, чем мы сами. Оно достаточно долго вынашивается, но этот процесс и ресурс не бесконечен. Частый вопрос, очень часто вопрос, который возникает, это вопрос, нужно ли есть перед сном, и что можно есть перед сном, и в каком количестве есть перед сном, и как это влияет на сон в дальнейшем. Есть институт сна, который проводит регулярно исследования эти, которые находятся этим, естественно, это изучают психиатры, это изучают, в общем-то, психофизиологи, и очень много физики это изучают, потому что все, что можно изучать, ученые изучают, и это тоже изучили. И вот есть очень четкие данные, я сейчас не готовилась, поэтому цифры у меня с собой нет, но пока поверьте на слово, найдете, да, прогуглите, как сейчас говорят. Так вот, дело в том, что до сна, если вы поели, неважно легкую или даже пищу, или тяжелую, про тяжелую мясную пищу я даже и речи вести не буду, потому что процесс переработки ее в организме не менее 7-8 часов. Да? Если обычная пища там может быть и 4 часа, и 3 часа, и 2, в зависимости от того, что и сколько нужно. Я даже не буду говорить про то, как мы мешаем белки с углеводами, они попадают к нам, и как это тяжело для организма. Так вот, проводили исследования, когда человек с сытым желудком, подключали миллион датчиков, изучали, как работает наш мозг. Так вот, все люди, которые перед сном поели и легли спать, им всем снятся кошмары и тревожные сны. Это научный факт. Эти же ученые, исследуя, как это работает, они говорят: ребят, за 3 часа до сна, пожалуйста, не ешьте ничего. То есть все, что вы можете сделать, это, если вам очень сильно хочется, или если люди болеют, перекусите чем-то очень легким. Я не знаю, может быть йогурт какой-то, может бананчик небольшой, совсем маленький кусочек, может быть яблочко какое-то, или кусочек яблочка, если вам хочется есть. Но на самом деле, откуда пресловутое после 6 часов вечера есть нельзя, да, или не рекомендуется. Не после 6 часов вечера, а за 3 часа до сна, при условии, что вы сможете лечь спать в 9 часов. Но если вы ложитесь спать в 12 часов или в 2 часа ночи, то, естественно, в 6 часов вам бесполезно есть. Вы обязательно захотите еще и увлечься, и причем неосознанное питание, когда вы не осознаете, сколько вы едите, когда вы одним глазом смотрите, висите в социальной сети, другим глазом вы следите за ребенком, который не лежит и еще не спит, там вы анализируете, что при этом принимаете пищу, а потом вы не помните, поели или нет, но тарелка пустая, наверное, поел. То есть вот это неосознанное питание, причем вы проведите эксперимент, не нужно верить мне на слово. Возьмите кусочек любого фрукта, яблоко, грушу и осознанно съешьте. Осознанно, осознавая, что вы ее едите и для чего. И вы посмотрите, как легко и быстро вы насыщаетесь. Вот эти вещи, все, что касается нашего тела, оно цепляется одно за другое. Сначала я не вовремя лег спать. При этом я не вовремя поел, при этом я посидел в соцсетях, при этом я не буду проветривать комнату, я не буду заземляться, по земле ходить, да, я не пойду на прогулку, я буду висеть между небом и землей и ходить по железобетонной плите, и при этом я считаю, что я смогу хорошо спать. Не сможете. И спасибо большое организму, и если ваш организм реагирует на это нарушением сна, значит вы еще живой и с вами все в порядке. Вот беда будет, когда вы при этом будете ложиться, моментально спокойно засыпать, но в этом будут более серьезные процессы протекать в вашем организме. А вот люди начинают уже принимать снотворные. Это уже еще наш случай, с которым мы тут по-простому разбираемся? Или это уже, как вы отправили сразу туда, к врачам, которым там химия, если говорить о снотворном, которые люди начинают принимать перед сном, якобы для того, чтобы выровнять сон и так далее. Если вам это назначал доктор, и он исследовал анамнез, взял ваши анализы, он понимает, что это вам необходимо.
для вашего лечения, для восстановления вашего режима дня. Добро пожаловать, то есть специалист посмотрел, ну так и должно быть. На самом же деле очень часто снотворным мы злоупотребляем. Или мы берем таблетки со снотворным, у меня есть знакомые, которые в виде снотворного принимали вообще диазолин. Потому что там есть снотворный эффект, и он продавался в аптеках, его можно было купить, очень легко выпил и лег спать. На самом деле это очень большая ошибка, потому что что такое любой допинг для организма? Да, вы заснете сейчас. Я не буду говорить о побочных эффектах этого. Как правило, те, кто принимают снотворное, первое время говорят о том, что они хорошо засыпают, а потом они говорят, я проваливаюсь в сон. Я не отдыхаю, я хожу как затуманенный потом целый день, потому что насильственным путем я что-то себе отключаю. И чем больше, некоторые умудряются, кстати, очень часто пишут о наркотических зависимостях, особенно в 50-е, 60-е годы, говорили об актерах Голливуда, и они запивали вообще снотворное, чтобы режим съемок был очень жесткий, и они запивали алкоголем. Еще больше быстрое действие было. То есть это называется вырубить организм. Что будет дальше? А дальше будет следующее. Вы привыкаете к этому, вы не учитесь регулировать, организм забывает, он требует допинга. А что с допингом происходит? Дозировка всегда должна быть увеличена. И этот процесс становится бесконечным. Он на вас перестает действовать, вы начинаете искать что-то другое, и вы попадаете в очень мощную ловушку. Зависимость от медикаментов. То есть и это уже следующая, более серьезная проблема. И она уже имеет не только отношение к психосоматическому синдрому, да, как нарушение сна, вот, симптому, да, симптому. А это уже имеет отношение к серьезным физиологическим расстройствам. Причем там вы же пьете, и в первую очередь это воздействие на головной мозг. То есть какая-то часть где-то что-то там должна отключиться. Не включиться никогда. Давайте немножечко сейчас резюмируем все то, о чем мы сегодня говорили. Что такое нарушение сна? Нарушение сна, во-первых, это свидетельство того, что в вашем режиме дня и в вашей жизни происходит что-то неправильно, что-то не так. Организм вам свидетельствует, что где-то что-то вы делаете не то, что должны или хотите. Второе, это говорит о том, что действия, которые в вашей жизни происходят, вы не заканчиваете, вы испытываете какие-то чувства вины, стыда и прочие вещи, которые, возможно, не до конца осознаете. Третье, это говорит о том, что ваши физические нагрузки либо сейчас очень высоки и очень большая переутомляемость, либо наоборот, интеллектуальная нагрузка большая, а физические нагрузки очень-очень слабые. Поэтому, следовательно, что здесь можно сделать? Естественно, пойти в спортзал или прогулки, или бег, или любая другая физическая нагрузка. При нарушении сна обязательно, как только у вас появилось, это соблюдение режима дня, это составление для себя плана работы, дня, вашей жизни, исследования этому плану. Естественно, с корректировкой, с разрешением себе этой корректировки. И самое важное, это уважительное и бережное отношение к вашим родным и близким, к окружающим. Уважайте, пожалуйста, друг друга, уважайте, пожалуйста, каждый себя и бережно относитесь ко сну других людей. Потому что этот режим нарушается однажды, восстановить крайне-крайне сложно. И помните, что никакое вмешательство извне вам не поможет. Ни медикаментозное, ни другие люди за вас не смогут навести порядок в жизни. Вам придется это сделать самостоятельно. И помните еще одну вещь. Если в вашей семье у кого-то есть нарушение сна, отнеситесь к этому очень внимательно и с очень глубоким пониманием последствий всего этого процесса. Если вы желаете этому человеку здравия и жизни, то, пожалуйста, помогите ему навести в этом порядок. Подписывайтесь на наш канал, комментируйте и ставьте ваши лайки.